Шримад Бхагаватам, песня 5, глава 13, текст 13. Аньоня, Аньоня, Нита, Нита, Яти Санга, Яти Санга, Радха, Радха, Вайран Бандо, Вайран Бандо, Виваха, Виваха, Нита, Нита, Advani Musme Nuru Krishna Vita Advani Musme Nuru Krishna Vita Vadho Pasal Gai Viharan Vipana Vadho Pasal Gai Viharan Vipana Anyo
vita vita sangha vita vedanta bandho viva vannitascha vedanta bandho viva vannitascha advaita musme nuru krishna vita advaita musme nuru krishna vita ato pasange viharan vipana ato pasagai viharan vipana anyona vita vidhi sangha vrida anyona vita vidhi sangha vrida vedanta bandho viva vannitascha vedanta bandho viva vannitascha advaita musme nuru krishna vita advaita musme nuru krishna vita ato pasange viharan vipana в конце концов перерастает в открытую вражду. Обычно муж и жена идут путем материального процветания, и чтобы сохранить свой союз, трудятся, не покладая рук. Но подчас из-за нужды или болезни они оказываются в очень тяжелом положении, на грани смерти. Комментарий Шрила. This verse has to be examined in relationship to the previous verses of the 13th chapter. Этот стих нужно рассматривать в связи с другими предыдущими стихами этой 13 главы. In the previous chapters, we read about the wonderful character of Jad Bharat. В предыдущих главах мы читали о удивительном, об удивительных качествах Махараджи Джада Бхарата. Over here, Jad Bharat is instructing King Rahugana. И здесь Джада Бхарата дает наставление царю Рахугане. Jad Bharat was in his previous birth the emperor of the whole planet. В прошлом рождении Джада Бхарата был императором всей земли. At one time, the whole planet was called Bharatvarsha. И в свое время всю планету называли Бхаратаварша. But because of his having developed an attachment for deer, for baby deer, he had to take his birth in the family of a deer. Но из-за того, что Бхарата Махарадж развил себе, привязался к олененку, ему пришлось родиться оленем. But he did not have to stay long in the body of a deer because he had done devotional service in the past and he could realize the cause of his suffering. Но ему не пришлось долго оставаться в теле оленя, поскольку он совершал преданное служение, и также он осознал, в чем причина его страдания. Он ясно понимал, из-за чего он попал в такую ситуацию. Krishna explains, when a little bit of devotional service does, then does not go in vain. Krishna объясняет, что даже небольшое преданное служение никогда не проходит даром и бесследно. So he soon took his birth in the family of a Brahmana, in which he was known as Jad Bharat. И вскоре он родился в семье брахмана, и его назвали Джады Бхараты. In this birth, he was determined to not get entangled in any way at all. И в этом рождении он был очень решителен, он не хотел запутываться в материальной жизни, он любой ценой собирался избежать этого. So he was acting in society as if he was deaf and dumb. Поэтому он притворялся глухонемым. But, and on one occasion, he was acting deaf and dumb, and he was tolerating all the insults and criticisms of other members of society. И он притворялся глухонемым и терпеливо сносил все оскорбления, унижения и насмешки со стороны других людей. When you become a devotee of the Lord, when you start to follow some principles, you get criticized by at least some members of society. Когда вы становитесь преданным Господа, начинаете следовать определенным принципам,
Определенные люди всегда выражают какое-то недовольство вами и критикуют. Хотя бы некоторые люди. Wherever Jad Bahadur would go, they would say, look at this deaf man, look at this dumb man. He's a fool. He's come around us. Когда Джада Бхарат ушел куда-то, некоторые люди говорили, посмотрите на этого глупца, на этого дурачка. Вот он глухой и немой, и тут еще появился. So on one occasion, when King Rahugana was going to listen to a spiritual discourse, and he was being carried in a palanquin, his palanquin carriers needed additional help to go at a faster speed. И однажды, когда царь Рахугана отправлялся на обсуждение духовных предметов, на лекцию, его паланкин замедлил ход, и ему нужно было быстрее туда успеть, поэтому он стал искать кого-то пригласить, чтобы ускорить ход паланкина. Jad Bahadur was well built, tall, broad shoulders, strong arms. His hands would come right to his knees. Jad Bahadur был очень сильным человеком, очень красивым, и у него было очень хорошее телосложение, сильные руки, длинные руки до колен. When Prabhupada first came to your country, he saw at the airport these Russians carrying big suitcases. Когда Прабхупада впервые приехал в нашу страну, он видел в аэропорту, как русские носят такие огромные чемоданы. So he commented to his secretary, these Russians are really strong. И он так отметил, заметил своему секретарю, что вот посмотри, русские такие сильные люди. So Jad Bahadur was very well built, so he was a natural person who could help carry the palanquin so the palanquin could move faster. И у Джада Бхарата было отличное телосложение, и поэтому он подходил как бы на роль носильщика паланкина. And unlike the other palanquin carriers who were Shudras, Jad Bahadur was a Brahmana. Но в отличие от других носильщиков паланкина, которые были шудрами, Джада Бхарата был брахманом. Brahmana is a friend of all living entities. И брахман это друг всех живых существ. In the third canto of the Bhagavatam, Devahuti asked Kapiladev to describe what are the qualities of a devotee of the Lord. В третьей песне Бхагаватам Девахути просит Господа Капиладева описать качество преданного. So the Lord replied, Titikshva karunikaha surda sarvadhinam ajata satrava santa sadva sadhu bhushana. He described this famous verse which describes the qualities of a devotee. И Господь Капила произнес этот знаменитый стих, который описывает качество преданных. One of the qualities is surda sarvadhinam. What is the meaning of this? И одно из этих качеств это сухридам сарвадхинам. Что означает это? Что это значит? Friend of all living entities. Это значит друг всех живых существ. Can you say that for these other so-called religionists and other materialists? Можно так сказать о так называемых религиозных людях или материалистах? Are they friend of other living entities? Они являются друзьями других живых существ. Even the best Christian, for example? Взять там лучших христиан, например. No, how can you be a friend of all living entities if you want to have animals on your dining table? Нет, как можно быть другом других живых существ, если вы хотите, чтобы у вас на столе животные были как ваша пища? So, Jad Bahadur was so cautious, he didn't even want to step over an ant. Но Джада Бхарата был настолько осторожен, когда ушел, что он не хотел наступать на муравьев. As a result, the speed of the palanquin, instead of going faster, it became slower. И в результате, вместо того, чтобы ускорить ход, паланкин, наоборот, замедлил ход. And the king got angry. И царь разозлился. Why is the palanquin going slow? Почему паланкин стал медленнее двигаться? So the Suda carriers got nervous. They said, no, I'm not the cause. И вот эти носильщики шудры очень сильно перепугались и стали говорить, нет, это не из-за нас, мы ни при чем. This man is the cause. Вот этот человек новенький, он виноват во всем. And actually the king was passionate, so he started chastising this man. И царь, поскольку он такая страстная натура, он начал сразу же ругать этого носильщика. Initially,
Jadbhar tolerated the chastisement. И поначалу Джадабхарата терпеливо сносил все эти оскорбления. But then he began to speak. Но затем он заговорил. As it is said, a learned man is recognized not by how beautiful he looks, but by how he speaks. Говорится, что ученого человека можно признать не по внешнему виду, а по тому, как он говорит. A person may look very handsome, but if he doesn't speak properly, he's a fool. Человек может быть очень красивым, может выглядеть очень аккуратно и красиво, но если он, если его речи не очень ученые, значит он глупец. On the other hand, a person may externally look very unhandsome, but if he speaks the message of God, he is beautiful. Но с другой стороны, кто-то может выглядеть не очень красивым, быть не очень красивым, но если он проповедует послание Господа, то он по-настоящему красив. So what somebody who was initially perceived as a fool actually turned out to be a very enlightened personality. И вот тот, кого поначалу можно было принять за дурачка, оказался очень возвышенной личностью. And King Rahuna could realize that this man is not a fool, but he's a self-realized soul. И царь Рахуна понял, что это не какой-то глупец, это душа, осознавшая себя. So he fell at his feet and begged forgiveness for his offense. Поэтому он припал к стопам Джадабхарата и стал просить его о прощении. One has to be very careful of Vaishnava Aparad. Нужно быть очень осторожным и остерегаться Vaishnava Aparad. So King Rahuguna knew the danger of Vaishnava Aparad. Царь Рахуна знал, чем грозит, какая опасность грозит тому, кто совершает Vaishnava Aparad. So when he recognized that this man is not a fool, not a sutra, but a very learned brahmana, he came down from his palanquin and offered obeisance and begged forgiveness. Когда царь Рахуна понял, что этот человек не просто какой-то сумасшедший, какой-то шудра, что это ученый брахман, он припал к стопам Джадабхараты и просил прощения. Chaitanya Mahaprabhu, in explaining to Sanatana Goswami, explains how the beautiful garden of devotional service can be spoiled by Vaishnava Aparad. Chaitanya Mahaprabhu, давая наставление Санатане Госвами, объяснил, что прекрасный сад преданного служения может быть разрушен, если человек совершает Vaishnava Aparad. Advaita Acharya is considered the incarnation of Mahavishnu. Advaita Acharya считает воплощением Махавишну. He was almost the age of Chaitanya Mahaprabhu's grandfather. И он годился по возрасту Господу Чайтанье в дедушке. And it was Advaita Acharya's prayers, along with Haridas Thakur, for the Lord to appear, that caused the appearance of Chaitanya Mahaprabhu. И то есть молитвы Адвайты Ачарьи вместе с молитвами Харидас Такура как раз послужили причиной явления Господа Чайтаньи. So Chaitanya Mahaprabhu was always very respectful to Advaita Acharya. И Чайтанья Махапрабху всегда очень почтительно относился к Адвайте Ачарьи. But Advaita Acharya, he was very respectful to Chaitanya Mahaprabhu because he knew that he was none else but Krishna. Но Адвайта Ачарья он также с великим почтением относился к Господу Чайтанье, поскольку он знал, что Господь Чайтанья это сам Кришна. Chaitanya Mahaprabhu's older brother Vishwarup took sannyas. И старший брат Чайтанья Махапрабху Вишварупа принял саньясу. And then Chaitanya Mahaprabhu also took sannyas at a young age. Затем в юном возрасте Чайтанья Махапрабху тоже принял саньясу. His mother Сачимата was not so happy with this development. И его мама Сачимата не очень-то была рада такому развитию событий. So within her mind, she always had a little bit of anger towards Advaita Acharya. Поэтому в уме у нее всегда по отношению к Адвайте Ачарье было некоторое раздражение и недовольство, гнев. So Chaitanya Mahaprabhu knew this mentality of his mother. So he said, as long as my mother doesn't apologize to Advaita Acharya for her offensive attitude, she will not get love of God. И Чайтанья Махапрабху, зная это, говорил, что пока моя мама не попросит прощения у Адвайта Ачарьи, она не сможет развить любовь к Богу. And Advaita Acharya would say, my God, she is the mother of the Lord of the universe. How can she be offensive?
Адвайтачари говорил, о Боже, она же мать Господа Вселенной, как она может совершить какое-то оскорбление? So one day, when Advaitachari was offering his obeisances to Chaitanya Mahaprabhu, his mother came from behind, touched his feet, took the dust from his feet, and touched it on his forehead. И однажды, когда Адвайтачари кланялся Чайтанья Махапрабху, Шачимата подошла сзади, коснулась его стоп и таким образом приняла пыль с его стоп себе на голову. So, when Chaitanya Mahaprabhu saw his mother begging forgiveness from Advaitacharya for her slightly offensive mentality, he was very pleased. Когда Чайтанья Махапрабху увидел, что его мама просит прощения у Адвайтачари за свое такое вот небольшое оскорбление, то он был очень доволен. He gave this example to show how Chaitanya Mahaprabhu was very concerned, even though his mother was just thinking that Advaitacharya has influenced my sons to take sannyas. То есть таким образом Чайтанья Махапрабху показывал, насколько это серьезно. Его мать просто думала о том, что Адвайтачарья вдохновил моих сыновей принять саньясу, то есть она была недовольна немного этим. Дурваса Муни, when he went to the Lord and begged forgiveness for what for his offenses towards Amrish Maharaj. Когда Дурваса Муни отправился к Господу просить прощения за то оскорбление, которое он совершил по отношению к Махараджу Амбаришу, the Lord said, I can't forgive you. Господь сказал, я не могу тебя простить. My devotees reside in my heart, and I reside in their heart. Мои преданные живут в моем сердце, а я живу в сердцах моих преданных. And then he had to ultimately apologize to Dhruvasa Muni. В конце концов ему пришлось просить прощения у Амбариша Махараджа. So there's so many other examples that all go to show the importance of avoiding Vaishnaprad, and if we do commit an apran, to atone for it. И есть очень много примеров, которые показывают, насколько опасно совершать вайшнава-парадху. Если мы совершаем вайшнава-парадху, то мы должны попросить прощения и искупить это. Just like we saw Chaitanya Mahaprabhu even asking his mother to apologize for her offense. Мы видим, что Господь Чайтанья даже свою собственную маму попросил попросить прощения за то оскорбительное настроение, которое у него было. So King Rahugana was very intelligent. Царь Рахугана был очень разумным. He fell at the feet of Jad Bharat because he had chastised him initially. Он припал к стопам Джады Бхарата, потому что поначалу он сгоряча обругал его. He called him a fool. Назвал его дураком. So then, and then he took shelter of Jad Bharat. Затем он предался Джады Бхарате. Then Jad Bharat began to explain the philosophy. И Джада Бхарата начал объяснять ему философию. Yeah, King Rahugana heard it once. Царь Рахугана выслушал это один раз. But still he was not satisfied. Но все равно он не был полностью удовлетворен. So he said, please describe to me in more detail what you've already said. И он попросил, пожалуйста, объясни мне поподробнее то, что ты вот мне сказал. And then in this 13th chapter that we are reading, Jad Bharat describes in even more detail how the living entity gets foolishly entangled in the samsara of birth and death. И вот в этой 13 главе, которую мы сейчас читаем, Джада Бхарат еще более подробно описывает то, каким образом живое существо по своей глупости запутывается в этом материальном мире, в самсаре, рождении и смерти. So what we can see from this pattern is the following. И из этого мы можем понять следующее. Even a great devotee like Rahugana needed to hear in great depth to understand the science of devotional service. Даже такому великому преданному, как Рахугане, приходилось выслушать эту науку преданного служения очень подробно и глубоко понять это, чтобы разобраться в науке преданного служения. And King Rahugana asked so many questions to which Jad Bharat responded. И царь Рахугана задавал столько разных вопросов, и Джада Бхарат отвечал на них. So similarly, we should not be embarrassed if we have questions
to destroy our doubts. И мы также не должны стесняться, если у нас есть какие-то вопросы, сомнения, чтобы разрешить их, мы должны обращаться. So to ask questions is natural. Так что задавать вопросы — это вполне естественная вещь. Don't people ask questions all the time? Разве люди не задают все время вопросы? They have these talk shows on the radio in which people call in and ask questions to the speaker. По радио там, например, все время проходят такие живые прямые эфиры, когда люди звонят кому-то, задают вопросы о чем-то. So everyone's asking questions all the time. Так что все время задают вопросы. But we should be asking the right questions and to the right people. Но мы должны задавать правильные вопросы и правильным людям, тем, кому. Just like Rogala is asking questions to the right personality, namely Jagbhara. Как, например, Ахугана задает вопросы подходящему человеку, Джаджи Бхарати. Now another thing that we see is Jagbhara as a Brahmana is anxious to preach. И другой момент, то что Джада Бхарата, поскольку он является брахманом, он очень хочет проповедовать. A Brahmana should be anxious to preach. Брахман должен хотеть проповедовать. If a Brahmana doesn't preach, then all the saintly qualities disappear. Если брахман не проповедует, то пропадают все его святые качества. In the fourth canto of the Bhagavatam, there's a nice example in this connection. В четвертой песне Бхагаватам есть замечательный пример в этой связи. It says, you may have a bucket full of water. Там говорится, что у вас может быть ведро полное воды. But if you have few small holes in the bottom of the bucket, will the water remain or it will leak out? Но если это ведро дырявое и дно у него дырявое, там даже небольшие дырочки есть, как останется вода в ведре или вытечет? Как вы думаете? Will it leak out or remain? Как вода вытечет или останется в ведре? It will leak out. Вода вытечет постепенно. So Bhagavatam says in the fourth canto that just like a bucket full of water, if it has holes in the bottom, the water will leak out. Similarly, a Brahmana who doesn't preach, all his good qualities will leak out. Это в четвертой песне Бхагаватам говорится, что точно так же, как если в ведре с водой есть дырки, то постепенно вся вода вытечет из этого ведра. Точно так же, если брахман не проповедует, то постепенно он лишится всех своих хороших качеств. So brahmana must preach, he must transmit the knowledge that he has received. Так что брахман должен проповедовать, он должен передавать то знание, которое он получил. So Jagbhara over here has been described as a brahmana who is anxious to preach. Итак, здесь говорится, что Джагбхара — это брахман, который очень стремился проповедовать. So after having described the philosophy that he gave in chapter 11 in more detail in chapter 12, in chapter 13 Jagbhara describes the following scene. И после того, как Джагбхара объяснил, дал наставление, которое описано в 11 главе, потом более подробно объяснил их в 12 главе, вот в этой 13 главе он объясняет следующее. He compares the material world to a big forest. Он здесь сравнивает материальный мир с огромным лесом. And how the living entity goes into this forest and he gets attacked by different plunderers. Он рассказывает о том, что попадая в этот лес, живое существо подвергается нападениям различных разбойников. Just like in olden days, people would voyage to different parts of the world to discover new paradises for business. Как в былые времена люди отправлялись за 3-9 земель куда-то в чужие страны, чтобы найти новые рынки сбыта, как бы для каких-то новые места, где можно заниматься торговлей и так далее. Did the Russians also do that? Русские тоже занимались этим, отправлялись. Yeah, like, you know how America was discovered? Вы знаете, как Америка была открыта? There was a man called Christopher Columbus. Был один человек, которого звали Христофор Колумб.
He was setting out for India because there was a lot of wealth in India at that time. И он отправился в Индию, поскольку Индия в то время была богатейшей страной. And he ended up in a country which is today called America. Но оказался в стране, которую сейчас называют Америка. When he landed there, he thought he was in India. Когда он туда прибыл, когда он доплыл туда, он думал, что это Индия. So he called them Indians. Поэтому он людей, которые там жили, назвал индейцами. So later they discovered, no, there is another Indian. Но потом разобрались и поняли, что это другая страна, что Индия в другом месте. So those Indians in America, North America, are called Red Indians. Поэтому тех жителей Америки стали называть краснокожими индейцами. So they used to be many people who had previously gone expeditions to discover new places or wealth, business, etc. Так что в свое время очень многие люди отправлялись исследовать землю, искать новые места, новые страны для того, чтобы найти там богатство или рынки сбыта и так далее. So when the living entity goes into the material forest, he gets attacked by different plunderers, namely the senses. Так когда живое существо отправляется в этот материальный лес, на него нападают разные разбойники, а именно чувства. And the senses misguide him. И эти чувства сбивают его с толку. That's the business of the senses, to misguide you. Таково занятие чувств, сбивать его с толку. You may say, okay, I want to practice spiritual life, but the senses will pull you in a different direction. Вы можете решить практиковать духовную жизнь, но чувства будут тянуть вас в другую сторону. Just like if you're sitting on a chariot that is being drawn by different horses, and you don't have control of the reins of the horse, and at any time you can be thrown off the chariot. Как если вы едете на повозке, на карете, и не держите в руках вожжи, то вас может, то есть лошади могут понести очень быстро, и вы можете свалиться с этой повозки. So Jhanbhad describes that sometimes a man may jump in a shallow river. И также Джанабхарата говорит, что иногда человек может прыгнуть в мелкую реку. You know what's a shallow river? Вы знаете, что такое мелкая река? When you devotees go to Mayapur, I see all of you go swimming. Я видел, что когда вы приезжаете в Майпур, вы все ходите плавать, купаться. Right now in Mayapur, they have floods. They have so much water that the water has come to the knee level of Radha Madhava Devi. Сейчас в Майпуре столько воды, что вода уже дошла до колен Радха Мадхавы. So you won't be able to swim now. Так что сейчас там не покупаешься особо. But many times devotees, you know, whenever they get a chance, they go swimming. Но преданные часто, когда у них появляется такая возможность, идут купаться, плавать. So if you jump in a river which is not very deep, then when you jump, what happens? You hit your head to the hard rock and it cracks. Но если вы прыгаете в реку, и она мелкая, мелководная, то вы головой стукаетесь об камень и разбиваете голову. Pardon? So Jhanbhara says, the foolish entity is struggling in the dense forest of material enjoyment. And what happens? He gets attacked by the plunderers or misguiding him. He gets attacked by the jackals and the tigers. И Джанабхарата говорит, что пытаясь наслаждаться в этом лесу материального мира, живое существо подвергается нападениям разных разбойников, его сбивают с толку чувства, и на него нападают шакалы, тигры и так далее. You want to know who the jackals and the tigers are? Вы хотите узнать, кто такие шакалы и тигры? Вы знаете? What does Jhanbhara mean by jackals and tigers? Кого имел в виду Джанабхарата под этим под шакалами и тиграми? It's not me, it's Jhanbhara. I'm just repeating. Это не я рассказываю, это Джанабхарата. Я просто повторяю. You want to know? Хотите узнать? Who knows what Jhanbhara refers to jackals and tigers? Кто знает, кого имел в виду Джанабхарата под шакалами и тиграми? Are you embarrassed in saying that? Мне стыдно, мне так как-то я смущаюсь сказать. Yes? Жена и члены семьи, родственники. So Jhanbhara says, the living entity when he gets to the dense forest,
He gets misguided by his senses. The senses are always all pulling him in different direction. Джадабхата говорит, что оказавшись в лесу материального существования, живое существо постоянно находится под влиянием чувств, чувства сбивают его с толку, тянут в разные стороны. And he gets attacked with the jackals and the tigers. И на него набрасываются шакалы и тигры. Who are only interested in one thing. Которых интересует только одно. My sense enjoyment. Мое собственное чувственное наслаждение. Doesn't matter how you get it, but I must get it. Неважно, как ты это устроишь, но ты должен это обеспечить. And then the poor living entity in the dense forest of enjoyment, he gets completely misled, and his position is compared to a man who jumps in a river, thinking it's deep, but then he finds out it's not deep, and it cracks his head. И живое существо, оказавшись в таком положении, становится очень несчастным, и его положение сравнивает с человеком, который, с положением человека, который прыгнул в реку, думая, что она глубокая, но оказалось, что она очень мелкая, и разбил голову таким образом. Vidyapati is a great Vaishnava poet. Vidyapati – это великий поэт Вайшнав. He talks about the so-called material happiness. И он говорит о так называемом материальном счастье. He says material happiness that you can get in the material world is like a drop of water that you give to a thirsty man in the desert. И он говорит, что материальное счастье, которое вы можете получить в этом мире, подобно капле воды, которую вы даете жаждущему человеку в пустыне. When you are in the desert, you get very thirsty. Когда вы находитесь в пустыне, вы очень хотите пить, потому что там очень жарко. Кто-то из вас был в пустыне когда-нибудь? There's a lot of deserts in Central Asia. So when you go in the desert, you need gallons of water, not a drop of water. Когда вы попадаете в пустыню, вам нужны галлоны воды, вам нужно очень много воды, а не капли. A drop of water, what is it going to do for you? Капли воды чем вам поможет там? Ничего не даст вам. When you are hungry and somebody just gives you one morsel of chleb. Если вы очень голодны и вам дают только кусочек хлеба поесть, то что вы будете делать? You say, ah, я хочу еще. You say, I want more. Вы скажете, мне еще надо, я голодный. So, Vidyapati's conclusion is, doesn't matter how hard you try, the maximum happiness you get is no more than a drop of water given to a thirsty man in the desert. И заключение Джапати такое, что как бы вы ни пытались, максимальное как бы счастье, которое вы можете получить в этом мире, сравнивается с каплей воды, которую может получить, которую дают жаждущему человеку в пустыне. When was this Bhagavatam written? Когда было написано? Было написано Шримад Бхагаватам. Yesterday? Вчера? 10 years ago? Может, 10 лет назад? Да? Да? When? Когда Бхагавата была написана? 5000 years ago. 5000 лет назад. What is being described in this verse is what is happening today. Но то, что описано в этом стихе, это как раз то, что происходит сегодня. The Bhagavatam is so accurate in its predictions. Бхагаватам очень точно все предсказывает. Take for example the first line of this verse. Например, если посмотреть на первое предложение этого стиха. Anyonya vita vyati sangha vridha. So it says, due to monetary transactions, relationships become strained and end in enmity. Как здесь говорится, из-за денег отношения между людьми становятся очень напряженными и в конце концов перерастают в открытую вражду. Правда? Most of the fights take place, enmity takes place. Why? Due to monetary dealings. Большинство каких-то сражений, ссор возникает из-за этого, из-за деловых отношений, денежных отношений. As long as you have money, the family members are united, sweet. Пока у вас есть деньги, все хорошо, семья такая дружная, все с вами такие вежливые и хорошие, добрые. And when they don't have money, what do they say? Но если нет денег, то что говорят тогда?
Get out. Ну-ка, убирайся отсюда. You're not needed in the house anymore. Ты вообще здесь больше не нужен в этом доме, если денег не приносишь. In the Bhagavatam, there's a story of a miserly man. В Бхагаватам есть история об одном скупце. He was a very miserly man. Он был очень-очень скупым человеком. He was very rich. Но был очень богатым. But he would never give one copeck to anyone. Но никому ни копейки никогда не давал. He would give it all to himself. Все хранил для себя. So gradually, he made so many enemies. В конце концов, он нажил себе огромное количество врагов. Wife, children, etc. И у жена, дети, друзья и так далее. In the Bhagavatam it is said, a moneyed man makes 15 different types, makes many different types of enemies. В Бхагаватам говорится, что богатый человек наживает себе много разных врагов. If you are moneyed, the thieves become your enemy. Если у вас деньги есть, то воры становятся вашими врагами. Thieves are not the enemy of a poor man. They are only after the rich people. Воры не беспокоят бедняков, они только богатых людей беспокоят. You only see a big man carrying a gunman, which are not a poor man. То есть обычно только богатые люди носят с собой там пистолеты и так далее. Бедняки не нуждаются в этом. Who travels in a bulletproof Mercedes? A rich man, not a poor man. И кто ездит на пуленепробиваемых Мерседесах? Богачи, правильно? Бедняки не ездят на таких машинах. So the thieves become your enemy. Потому что воры становятся вашими врагами. They say, why should you have so much money? We should share your wealth. Они говорят, что это ты такой богатый, нужно поделиться с нами. Then the government becomes their enemy. Затем правительство тоже становится вашим врагом. The income tax department. Они насылают на вас налоговую полицию. They say, why should you keep so much money? Give us 40% tax. Ну-ка, поделись с нами, 40% уплати налог. Почему ты такой богатый? In many countries of the world, they have a death tax also. Во многих странах мира есть налог на долги тоже. You pay tax even at death. Death tax. Налог на смерть. То есть вы платите даже за смерть, там нужно платить налог какой-то. Если вы умираете, это тоже налог. Знаете, что такое это, да? Suppose you die with $1,000,000. Допустим, вы умираете, и у вас состояние $1,000,000. The government says, okay, 30% of this is tax. И правительство говорит, ну 30% с этого взимается как налог. So it goes to the government as death tax. И отправляется в казну как налог на смерть. In America, India, many countries they have. В Америке, в Индии есть такие вещи. So then the relatives become your enemy. Затем родственники становятся вашими врагами. They say, my father has so much money, I must also get a share of it. Они думают, у моего папы столько денег, он должен поделиться со мной, у меня есть доля тоже. So many people become your enemies. И многие люди становятся вашими врагами. So this miserly man made a lot of enemies. И так этот скупец нажил себе много врагов. And gradually, by the will of providence, he lost all his wealth. По воле провидения, он постепенно лишился всего своего богатства. So when he lost his wealth, initially he was in a state of shock. И когда он лишился своего богатства, поначалу он был просто поражен этим, был в шоке. But then that shock turned into pleasure when he realized that everything is temporary. He took shelter of the Lord Vidya Mukunda. Но затем из этого состояния он обрел счастье, поскольку он понял, что все приходящее в этом мире, и просто предался Господу Мукунде. So, Jad Bharat is explaining here, due to monetary transactions, relationships become strained and end in enmity. Так здесь Джад Бхарат объясняет, что из-за денег отношения между людьми становятся очень напряженными и кончаются, перерастают во вражду. This happens between husband and wife, as it is being explained here. Это происходит и между мужем и женой, как здесь говорится об этом. It happens amongst different communities in a nation. Это происходит между разными сообществами, между странами. If one ethnic group is rich, the other ethnic group says, "No, why are they rich? I should also be rich." Если какая-то этническая группа очень богатая, то
Представители другой этнической группы начинают думать, почему вот они такие богатые, а мы нет, они должны с нами поделиться. It happens amongst nations. Это происходит также между странами. So just see how accurate Bhagavatam is. Так что вы можете понять, насколько точно предсказывает Бхагавата. What is happening in Kali Yuga today was explained by Jad Bharat 5000 years ago. То, что сейчас происходит в Кали-Югу, Джада Бхарата еще 5000 лет назад объяснил. Just goes to show that Bhagavatam is nothing but the compilation of God. Так что это доказывает, что Бхагаватам было написано самим Господом, создано. Then the Bhagavatam in this verse is explaining that to maintain the relationship, they work very hard. И затем также говорится, Джада Бхарата говорит, что чтобы поддерживать свои отношения, людям приходится очень тяжело трудиться. It's like just like you see in the mature world today, husband, wife, to maintain the standard of living, they have to work so hard, but no time for self-realization. Сейчас можно видеть, что мужу и жене приходится, чтобы поддерживать высокий уровень жизни, приходится очень тяжело трудиться, и совсем не остается времени на духовное развитие, на самосознание. So wars take place due to economic factors. И войны тоже происходят в основном по каким-то экономическим причинам. Economic reasons, people attack each other, go to wars, do anything. Если именно из-за таких вот экономических причин люди нападают, страны нападают друг на друга, устраивают разные вещи. Bhagavatam has made so many other predictions that have come true. Bhagavatam также есть много других предсказаний, которые уже сбылись. Bhagavatam has explained how in Kali Yuga there will be no justice. Например, в Бхагаватам объясняется, что в Кали-Югу не будет никакой справедливости. If you have money, you may get some justice. Если у вас есть деньги, тогда вы можете купить эту справедливость по отношению к вам. Bhagavatam explains how in Kali Yuga man and woman live together only as long as there's some sense enjoyment, otherwise they part. И также Бхагаватам говорится, что в Кали-Югу мужчины и женщины будут оставаться вместе только до тех пор, пока они будут доставлять друг другу наслаждение, иначе они просто будут расставаться. Там Бхагаватам также предсказывает явление Чайтаньи Махапрабху и Господа Будды. So, Jada Bharata is explaining how in a material world relationships get strained due to our endeavor to get money for sense enjoyment. Итак, здесь Джада Бхарата объясняет, как, что в материальном мире отношения между людьми становятся очень напряженными из-за того, что все стремятся заработать деньги для чувственных наслаждений. So the Bhagavatam is guiding us and warning us how to act so that we can make the best use of a bad bargain. И Бхагаватам предупреждает нас и дает нам знание о том, как действовать правильно, чтобы извлечь максимальную выгоду из невыгодной сделки. Material world is a bad bargain. Материальный мир — это невыгодная сделка. But as Prabhupada used to say, make the best use of a bad bargain. Прабхупада часто говорил, извлеките максимум выгоды из этой невыгодной сделки. So Thakur Bhakti Vinod in Sharanagati, Thakur Bhakti Vinod wrote a prayer called Sharanagati, which means to take shelter of the Lord. Thakur Bhakti Vinod написал молитву, которая называется Sharanagati, то есть предание Господу. Say praise to the lotus feet of an advanced Vaishnava for his mercy, so that he may be able to advance spiritually. И он молит возвышенных вайшнавов о милости, чтобы он смог по их милости достичь Господа. He says, please may I be able to free myself from the six urges. Он молит, пожалуйста, помоги мне избавиться от шести побуждений, преодолеть шесть побуждений. Chaya bega domi. Please may I be able to free myself from the influence of the six urges. Пожалуйста, позволь мне избавиться от влияния этих шести побуждений. What are the six urges? Что это за шесть побуждений? Vacha vegam, manasa krodha vegam. The urges are the urge of the speech, the mind, anger. Стремление говорить, потом ум, гнев. Tongue, belly and genitals. Язык, желудок и гениталии. These are the six plunderers
Jajjat Bharat has described that attack and misguide the living entity. То те шесть разбойников, о которых говорил Джада Бхарата, которые нападают и на живое существо в этом лесу материального существования. So if we want to escape the influence of this illusory energy, we have to learn to control these six urges. Если мы хотим избежать влияния иллюзорной энергии, мы должны научиться обуздывать вот эти шесть побуждений. And it says Chaya Dosha Sodhi. Dosha means the obstacles or factors that one should avoid. Зачем он говорит Chaya Dosha Sodhi? Dosha — это препятствие, которое необходимо избежать, недостатки. Dosha also means faults. Dosha означает также недостатки. So what are the six faults? Пороки. Что это за шесть недостатков? Rupa Goswami identifies them in Shri Upadeshamrita. Rupa Goswami описывает их в Шри Упадешамрите. Atyahara payashascha prajalpa niyama jansangascha lolimcha. These are the six doshas. Это шесть дош, шесть пороков. Overeating or collecting more funds than required. Переедание или накопление сверх необходимого. Overendeavoring for material objectives. Затем чрезмерные усилия ради достижения каких-то материальных целей. Endeavor has to be there, but avoid overendeavor. Мы должны прилагать усилия, но мы должны избегать чрезмерных усилий. What does overendeavor mean? Что значит чрезмерные усилия? Work so hard, no time for spiritual practice. Когда человек работает так тяжело, что у него не остается времени на духовную практику. Then unnecessarily talking about material subject matters. Затем ненужные пустые разговоры о материальных, на материальные темы. Talking about subject matters not related to Krishna. Разговоры на темы, не связанные с Кришной. Being neglectful of the spiritual instruction and rules and regulations given for advancement. Затем пренебрежительное отношение к наставлениям и правилам, предписаниям, данным нам для духовного продвижения. Associating with materially minded people. Затем общение с людьми мирского склада ума. Of course, a certain amount of association is unavoidable. Конечно, до какой-то степени невозможно избежать общения с материалистами. Even when a brahmana goes to preach, he has to associate with those who are worldly minded. Даже когда брахман идет проповедовать, ему приходится общаться с людьми мирского склада. But not beyond what's necessary. Но это не должно быть больше, чем необходимо, больше, чем нужно. And lusting after material attachments. И затем стремление, то есть каким-то мирским материальным вещам. Then it says, Chaya Guna Deho Dashe. Please may I be able to develop six qualities that are necessary for spiritual advancement. Затем он просит, пожалуйста, позволь мне развить шесть качеств, необходимых для духовного совершенствования. What are these gunas? Что это за гуны, что это за качества? Qualities. Four qualities. Что это за качества? Utsaha, nishtaya, dharya, tattva, karma, pravartana. Be enthusiastic. Быть воодушевленным. In executing devotional service. Выполняя преданное служение. Be patient. Потом in executing devotional service. Нужно быть терпеливым в преданном служении. Have full confidence that this path of devotional service is the right path and is going to give the desired result over time. Быть убежденным в том, что это путь преданного служения, это верный путь, и с течением времени он принесет желанный результат. Execute devotional service with determination. Затем исполнять преданное служение с решимостью. And give up what's unnecessary or not favorable for spiritual advancement. И также нужно отбросить все, что мешает духовному совершенству. Especially excessive association with non-devotees. Особенно чрезмерное общение с непреданными. And follow the spiritual guidelines given that are necessary for spiritual advancement. И также нужно следовать духовным наставлениям, которые необходимы для духовного совершенствования. Chaya Satsange, please make the association of devotees
And I may be able to chant the holy name in their association. Отец он просит чая сатсанги. Пожалуйста, позволь мне находиться в обществе преданных, где я могу воспевать святое имя Господа и слушать о Господе. So when we have the opportunity to associate with devotees and chant, we should an act of great fortune. Когда мы находимся в обществе преданных и можем вместе с ними петь Святое имя, это на самом деле великая удача. Everybody, those who have the opportunity to be executed devotional service in the association of devotees are very fortunate. Те, кто может заниматься преданным служением в обществе преданных, на самом деле очень удачливы, выпала огромная удача. As Prabhupada says in his Vaishnava, this ISKCON movement was started to give people an opportunity to associate with each other in executing devotional service. Прабхупада пишет в Падешаврите, что это движение ИСКОН было создано специально для того, чтобы дать людям возможность сообща выполнять преданное служение, общаясь друг с другом. So whether you are a Grihastha or a devotee living outside that temple or living inside the temple, take advantage of devotee association. Поэтому кем бы вы ни были, Грихастха или там живете вы в храме или вне храма, вы всегда должны общаться с преданными и пользоваться этим. Spiritual association helps us to remain enthusiastic. И духовное общение позволяет нам поддерживать энтузиазм. Spiritual enthusiasm helps us to remain on the right track. И духовное общение помогает нам оставаться на верном пути. Because if you are doing something wrong, somebody else will correct you. Потому что если вы делаете что-то неправильно, кто-то обязательно вас поправит. Spiritual association will keep reminding us about the real goal of life. И общение с преданными постоянно будет нам напоминать о цели жизни, о том, что мы должны делать. Therefore, Thakur Bhaktivinoda says, Chaya Satsange. Please, may always have the association of devotees. Поэтому Бхактивинода Хакур молит, Чая Сатсанги, пусть у меня всегда будет общество, общение с преданными. Я всегда буду общаться с преданными. In this famous bhajan, Shri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Karama Nirtam Das Thakur, the end speaks as follows. В этом знаменитом бхаджане Шри Кришна Чайтанья Прабху Даа Карамори Наратам Дас Такур в конце говорит следующее. He says, Rama Chandra Sangha Maage Narottama Das. Narottama Das is praying for the association of an advanced devotee like Ramchandra Kaviraj. Он говорит, Наратам Дас молит о общении с такими великими преданными, как Рамачандра Кавирадж. Who was Ramchandra Kaviraj? Кто был Рамачандра Кавирадж? He was a Grihastha. Он был Грихастой. Naturally, he and his wife were very poor. С материальной точки зрения, он и его жена были очень бедными людьми. Наратам Дас Такур was a prince. Наратам Дас Такур был царевичем. But Ramchandra Kaviraj was a great devotee of the Lord. Но Рамачандра Кавирадж был великим преданным Господа. Always absorbed in chanting the holy name. Он всегда был поглощен повторением святого имени Господа. So Наратам Дас Такур prays, Ramachandra Sangha Maage Narottama Das. Narottama Das is not begging for some material benefit, but begging to have the association of an exalted devotee of the caliber of Ramchandra Kaviraj. Narottama Das Thakur говорит, Наратам Дас молит не о материальном богатстве, а об общении с такими возвышенными преданными, как Рамачандра Кавирадж. So to summarize the verse, Jat Bharat is pointing out what we are seeing in Kali Yuga today. Итак, подводя итог к этому стиху, можно сказать, что здесь Джада Бхарата указывает на то, что мы видим сейчас вокруг себя. Exactly what's happening in Kali Yuga was pre-told in the Bhagavatam 5,000 years ago. Как раз все то, что происходит сейчас в Кали-Югу, было точно предсказано Бхагаватам 5,000 лет назад. How relationship gets strained due to money. Как отношения между людьми становятся из-за денег очень напряженными. How relatives become enemy because of money. Как даже родственники становятся друг другу врагами из-за денег. There's so many cases where the son kills the father to take his money. Столько случаев есть, примеров, когда сын убивает отца, чтобы завладеть его деньгами. What do people not do for money? Вообще, что вообще люди не делают за деньги? Any crime they'll do as long as they can make money. Люди идут на любые преступления ради денег.
So, the Bhagavatam predicts the symptoms of Kali Yuga and also gives us a solution how to get out of this. И Бхагаватам предсказывает то, что будет происходить в Кали-Юге, но также дает нам решение, объясняет, что можно сделать, чтобы избежать этого. Actually, when you hear the description of this chapter, your faith in the Bhagavatam will get stronger. На самом деле, слушая, если вы будете слушать описание этой главы, ваша вера в Бхагаватам будет усиливаться. Exactly what's happening today in individuals, amongst communities, amongst nations, is being explained by the Bhagavatam 5,000 years ago. Здесь описывается, уже 5000 лет назад было описано, предсказано то, что сейчас происходит в мире и на индивидуальном уровне, как бы, между людьми разными, между странами, между сообществами и так далее. Все это описано. So take advantage of Bhagavatam's advice, which is to take shelter of the Supreme Lord. Так что примите совет Бхагаватам, который заключается в том, что нужно предаться Господу. And how do we take shelter? И как можно предаться Господу? How do we take shelter? Как можно предаться Господу? By chanting the holy names of the Lord. Повторяя святые имена Господа. And taking the process of devotional service. И приняв путь преданного служения. As Lord Chaitanya says in Chaitanya Bhagavat, always chant. Как Чайтанья Махапрабху говорит в Чайтанье Бхагавате, всегда повторяйте святое имя. Боло Кришна. Боло Кришна means chant the holy name of Krishna. Боло Кришна означает повторяйте святое имя Кришны. Баджо Кришна. Worship the Supreme Lord. Баджо Кришна. Поклоняйтесь Верховному Господу Кришне. And Коро Кришна. Learn about Krishna. И Кора Кришна Шиха. Узнавайте о Кришне. Learn about Krishna from Vedic scriptures. Узнавайте о Кришне из ведических писаний. So that's all you need to do. You don't have to change your ashram, you don't have to change your position. Это все, что вам нужно делать. Не нужно менять ашрам или свое положение. Bolo Krishna, chant the name of Krishna. Просто Bolo Krishna, повторяйте имя Кришны. Bhaja Krishna, worship Krishna. Bhaja Krishna, поклоняйтесь Кришне. And learn about Krishna from Vedic scriptures. И узнавайте о Кришне из ведических писаний. So the Bhagavatam class and the Gita class is an attempt to learn about Krishna from Vedic scriptures. Итак, эти лекции по Бхагаватам и по Бхагавад-гите, это как раз они направлены на то, чтобы помочь нам узнать о Кришне. Hare Krishna. Any questions? We'll take a few minutes. Если у вас есть вопросы, можно задать. How to catch a plane to Volgograd. Мне еще нужно успеть на самолет в Волгоград. Okay. Да. Lord Chaitanya then said, first become perfect and then preach. Господь Читания не говорил сначала стать совершенным, потом проповедовать. He said, of course, you have to preach and preach by example. Он говорил, что нужно проповедовать и прежде всего своим примером. So we start our preaching process as soon as we're getting enlightened. То есть мы должны начинать проповедовать, как только мы получаем это знание. There's very nice cake prasad for everyone. Здесь вот для всех есть замечательный просад, пирожные какие-то. It's on Triveni, so give your donations to Triveni. Это все по милости Триveni, поэтому вы можете пожертвовать и что-то за это. Okay. Помочь им. Okay. Таким образом. Еще вопрос? Еще есть вопросы? Yeah. Вопрос такой, что в лекции говорилось, что материальное счастье подобно капле в пустыне, и что только духовное счастье может по-настоящему удовлетворить нас. Но если мы выйдем на улицу, мы не увидим, что люди так уж страдают, и они не ждут, не дождутся, когда мы придем и дадим им духовное знание. Как это понять, почему так происходит? Yes, so the question is, we are saying material life is like jumping in a shallow river and breaking your head, like a drop of water in the desert.
То есть вопрос, суть вопроса в том, что мы говорим, что материальная жизнь подобна капле, материальное счастье подобно капле воды в пустыне, и материальная жизнь подобна тому, что вы прыгаете в мелководную реку. Но материалисты, они считают, придерживаются прямо противоположного мнения. Почему? Почему это происходит? So the materialists were thinking exactly the way we think, that we have no elements of Maya left. То есть если бы материалисты думали как преданные, то вообще бы не осталось бы как бы элементов Майи в этом обществе. The materialists like to think what they're doing is right. Материалисты считают, что то, что они делают, это так и надо, так правильно. So we have to preach. Поэтому должны проповедовать. Just like how did all of you come here? Как вы все сюда пришли, например? At one time, each of us thought exactly like they think, isn't it? None of us were born in Brahminical families. Никто из нас не родился в брахманических семьях. But somebody preached to you. Кто-то вам попроповедовал. And you changed your thinking. И вы передумали, вы поменяли свое мысли. So we have to do the same thing. Поэтому мы должны также проповедовать. Preach. Проповедовать. Brahman or non-Brahman, you must preach. Брахман вы или не брахман, вы должны проповедовать. And if you preach, it will save your spiritual life. Если вы будете проповедовать, это спасет вашу духовную жизнь. So I have to stop at this point. Я должен сейчас закончить лекцию уже. I have a flight in a few hours. Мне через несколько часов самолет в Волгоград. And I have to see a few people and walk on a walk. Мне еще нужно с некоторыми преданными поговорить, потом на прогулку еще успеть. Thank you very much. Большое спасибо. Take advantage of this advice. Примите эти наставления, этот совет. And perfect your life. И достигните совершенства своей жизни. Some of you coming to the festival in, кто-то из вас поедет на фестиваль Дивамос? Сколько из вас поедет? Поднимите руки на фестиваль. Там мы будем читать семинар, почитать.